из царства звезд, с лазурной высоты. Она в нас будет жажду чуда и красоты. А если здесь влюбленная пара? Конечно, вот влюбленная пара прямо передо мной. Чувствуется, что люди любят друг друга, любят жизнь. Всегда на позитиве. Давайте поаплодируем этой паре. Вот смотрите, пара прекрасная тоже. Чувствуется, из них просто исходит любовь. Любовь и счастье. Позитив в ваших глазах и в ваших улыбках. Поаплодируем им, дорогие друзья, и всем влюбленным здесь. На этой площадке. «Плюс любви» – так называется следующая песня. И вновь поет Наталья Чернякова. Прошу. Посвящается всем влюбленным. Если любишь, то прости. Все не просто, знаю я.
Действительно, Наталья Чернякова, друзья, вот правда, так незаметно она нас ввела в состояние такой некой нирваны, вот согласитесь, друзья. Действительно, развиваются волосы на ветру, и она нежно поет и улыбается, и голос вот этот разливается. И, конечно же, это приводит нас в состояние счастья. Согласны со мной? Давайте поаплодируем. Ну, а сейчас еще несколько поэтических рассуждений на тему счастья, любви и радости в жизни. Прошу, вновь на сцене наша поэтесса Брестская Анна Расселева. Случайных встреч становится все больше. Но, как мы знаем, случайностей ведь нет. И если надо, жизнь столкнет еще раз. Она ведь знает, кто дан вам по судьбе. И обстоятельства, преграды, все неважно. Ведь жизнь одна, и люди в ней важны. Пусть видятся они не так уж часто, пусть отрицают встречи и звонки. Нас тянет с ним друг к другу, вот и все. И нам не важно мысли всех прохожих. Пусть думают о том, о чем хотят. Нам с ним вдвоем комфортно очень. Случайностей становится все больше. Встречаемся мы там, где не должны. Наша жизнь с тобою сталкивает чаще. А это знак, хоть отрицаем мы. Спасибо большое.